хоть таких берут-то, а? Какая хрень. Ага. Мама, боишься нас, смотри, вон она. Да. А, нет, где-то вымка. Вот, видите, рисуй внимание нас, вот такая. А вон черепаха, видишь, какая большая? О, блин, как она так ловит. Вот что-то там ловит. Он перепутал рыбу. Да, вот так, фу. Фу, вот так, фу. Бух, да. Да, вот так, вышел, вот так, фу. Что такое? Замаскированные. Я хочу... Он шевелится? Да. Нет, это не Ой. большой, да? Мне тут видите, какие на них Звезды. Ой, какой там звезды. Хочет нас съесть. Страшно какой, ой, ужас. А это вот ежик как раз. А, Вот. а вы мне... А вот О, смотри, да. замаскировалась. Его надет. Чего? Напрячься. От кого? Да, она хочет его назвать. А его не получилось. Ну ты говоришь, сколько, да? Да, это вот ТВ. Ой, вот ты говоришь. Да, это вот ТВ. А что там река? Привет! Давай сюда. О, молодец. Так, сейчас. Дай ручку так, делаешь? Вот. Молодец. А теперь вот так вот глаз. Повыше. Чуть-чуть сюда. Чуть-чуть сюда. А он на вспышку, видать, идет. Он съесть его. Да нет, смотри, смотри, смотри. Кормят рыбок, смотри, он ему на голову скатился. А там будет живой? Там живой будет? А они не будут сейчас? Работа, да? Ну как тебе? Круто. Смотри, вон. Смотри его сверху. Вообще его сейчас сожрут. А он вон наружались хочет, да? Ну зачем он на него ложится? Может, он любит. Нравится? Ну конечно, смотри, все его любят, он их кормит. Ага. Что, дальше идем? Какова коровы? Господи, где хоть таких берут-то, а? Какая хрень. Туда акула такая. Вон она. Где? На
Да нет, не такую. Я видел длинную такую акулу. Вон она плавает. Вон она туда уплывает. Вон она плывет, он за стеклом. Вон, видишь, затяг. Вот это? Да? Нет, ты такая. Она совсем длинная. Да нет, она в принципе А вот она будет. На самом деле она очень большая. Как она плавает. И даже как она кипит. А вон видите, А? который в море. Вот она. Вот она, я подумаю, это акула. В пещере. Ну смотри, еще один идет. Вон, смотри, там еще один идет. Вон он. Чего они трясут? Не холодно? Переморозили, что ли? Нет, не мудрый. Смотри, смотри, сейчас будет нырять. Смотри, нырять. Давай, давай, давай. Смотрите, там утки. Да, это не утки. Вот. Смотри, рыбку какую. Забыл я, как зовут. Знаешь, Украина пришел. Смотри, понравилось бы. А утки. За тазиком ходит. Топ-топ-топ-топ. Смотри, как топ с мамой. Ты не боишься, она с телефоном здесь. Вот тут смотри. Маленький пингвинчик, маленький пингвинчик. Маленький. Еще не возрастет, только недавно родился. А у взрослых, видишь, гладкие уже такие. А это еще пушистые. Пришла ребенок. Ну это тот большой аквариум, который мы смотрели. Да, только сверху. Только он уже. сверху, да. По сути, это один большой аквариум. Ну, куда там пошла? Чистый, хороший. Не стучит там даже, поэтому говорю. Она хочет в соседнюю. Ее там подряд. Артур! Вот ну куда пошел? Давай иди посмотри. Это, оказывается, просмотр. Привет, ты Стелла. Меня. Давай, снимай. Снимай его. Тут и вот так хочет. Просто один девочка, другой мальчик. Ой, привет. Ты тетя. Олимпийский.